Всем привет! Всем привет! Сейчас мы стоим на одной из разбитых дорог города Омска. Всем здрасте! И сейчас я вам покажу. Сейчас я включу горизонтальная ориентация. Горизонтальная, да. Сейчас я вам покажу, как в Омске ремонтируют дороги. Как в Омске будем смотреть, как в Омске ремонтируют дороги. Ремонтируют их очень интересно. Мы видим разбитая дорога, вот машины еле едут. Ну, нормальная ситуация для Омска. Как в Йошкар-Оле. Я могу сказать, что в Омске дороги хуже, чем в Йошкар-Оле. Вот у нас есть яма. Нам нужно эту яму заделать. Для этого, значит, мы берем вот такой вот чудо-трактор, который сейчас привезет кирпичи и строительный мусор, который мы кинем в лужу, и дорога станет немного лучше. Вот, смотрите, какая прелесть. У нас рабочий, значит, это сейчас начнется у нас ремонт дороги. Сейчас заделают ямку. Не, кирпичами. Пытаюсь еще. Сейчас в Омске все дороги починят и поедут делать дороги в Самару. Я вот очень хочется перейти на ту сторону, но, блин, здесь такая дорога, что я боюсь, мне потом придется новые ботинки покупать. Дорога всегда разбитая. Но сейчас, ладно, сейчас кирпичами яму закидают, и она будет менее разбитая. Так, ну что, сейчас мы сделаем отважный поступок и перейдем на ту сторону. Так, главное, чтобы рабочих не было. Можно поснимать здесь у вас? Да, не надо. А я вас не знаю, я как ямки. Что? Ямки, да. А надолго хватит такой штуки? А? Надолго хватит такой штуки? Если асфальт не выдерживает, а это насколько хватит? Понятно. Ну сейчас толку же нет, сейчас он проедет. Но все равно, елки-палки, глубокие ямы, все равно камни. Ну да. Что? Я для себя, да. А, это вот у вас едет это, да? Потом в интернет закину. Да нет, что вы. А? Посмотрим, как пойдет. Как починки. За границу, наверное, отправить. За границу, конечно. И прямо интересно. На омские дороги посмотреть. Ну, сейчас мы починим еще одну яму. Блин. Вот, смотрите, новая яма, и сейчас будет. Да. Так, я на самом деле уже по колено в резине. Все ради вас, все ради нашего перископа. Вы хоть это, распространяйте трансляцию. Чтобы было
О, мне кажется, сейчас будем эту яму заделывать. Вот, видите, есть яма новая. Вот, и сейчас мы ее заделаем. О, отлично. О, молодцы. Смотрите, мы... Слушай, они реально кирпичом с землей заделывают яму. Я не понимаю, зачем они это делают, потому что там, где они заделали 10 минут назад, уже... Все, готово? Трактор на меня обиделся и решил остановить. Вот хорошо. Кстати, не один. Слушай, на самом деле выглядит очень смешно. Можно засечь, сколько машин проедет по этим кирпичам перед тем, как все вернется в прежнее состояние. Так, сейчас начался ритуал перекидывания земли из одной ямы в другую. Коротко подвожу итог ямочного ремонта. Они высыпают кирпичи, они высыпают землю с кирпичами. Я не знаю, зачем они высыпают землю. Вот. А потом, смотри, это они сапогами измеряют глубину ямы. Вот смотри. Они сапогами измеряют глубину ямы. И чтобы знать, сколько земли, кирпичей в эту яму вывалили. Так, я, кстати, хочу обратить внимание, что то, что они починили 30 секунд назад, уже развалилось. Потому что земля отказывается держаться в луже. Вот, смотрите, сейчас хорошо видно. Вот вы видите, да? Яма вернулась в свое прежнее состояние. Мне кажется, система не работает. Система дала сбой. Слушайте, да, это очень смешно. Я нигде не видел, чтобы так делали дороги, как МОМ. Инновация и модернизация. Ребята, они не кирпичами засыпают, они засыпают кирпичами с землей. Вот. И вот посмотрите, увидите, да, то, что вот они сделали, оно уже развалилось. И просто раньше это была просто яма, а теперь яма, из которой вот торчит остаток строительного мусора. Ладно, я с вами прощаюсь. Осторожней на дорогах. Осторожней вон. Всем пока. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.